Сейчас историк нам расскажет, договор покажет, оригинал договора Богдана Хмельницкого с Алексеем Михайловичем. Ну ка давай показывай? Оригинала нет. А как же так? Объяснить а почему договора не было. Объясни. Объясняю. Дело в том, что оригиналы договоров отдавались о Московской стороной, Украинской стороне. У себя не сохранялись оригиналы договоров. Оставались только, оставались нужно врать, никаких договоров Я не тебе рассказываю то. О чем писал, о чем веру, писала доктор русскую. исторических ничего, наук ничего писал. Российской Мне Федерации написано. Татьяны Где таеровой документ? и Яковлев. Документ Где опубликован документ? в сборнике Где документ? о загонении Российской Где империи на, в начале 19 века. Я ж Где тебе объясняю. Докум... Где единого документа? Я ж тебе объясняю, ты ж меня не слушаешь в очередной раз. Никакого договора не было. Я тебе объясняю, договор опубликован. В 3 договор лет. опубликован. Сборник сборнике узаконений Российской в пустыне, империи в, пустыне, в, в начале 19 нет, нет, века. Нет, никакого закона, нет, ничего. Покажи мне текст. Открываешь По... сборник узаконений. Не нужно просто Хорошо увидел, как он меня достал. Ну, ну. Это же невозможно просто с этим человеком говорить. Ему объясняешь. Что есть доктор исторических наук Татьяна Таирова Яковлева, который специалист в этом вопросе. Смотрите второе интервью, по-моему, мы в, в рамках программы Историк по субботам. Где четко написано, она сказала, что практика э, московского ведения документации состояла в том, что оригиналы посылались той стороне, с которой подписывался договор. В данном случае Богдану Хмельницкому, архив Богдана Хмельницкого, э, в ходе руины э, Казанской революции он исчез, горел, украли, разокрали, никто не знает. А в, э, в России, в, на российской стороне, на московской стороне, сохранялись только копии, либо листы, те, которые писались с украинской стороны, то есть прошение, вот, проекты договоров и так дальше. Поэтому оригинала договора нету, в украинской стороне его нету, потому что он пропал, а в российской стороне э, его нету, потому что он не сохранялся. Но в начале 19 века в сборнике «Узаконение Российской империи» был опубликован один из вариантов, то есть вот этот один из списков, вот там из 11 статей, по-моему, или из 13 статей, один из вариантов, который привез Павло Тетерин, наш полковник, в Москву, там было свыше 20 вариантов, чего хотела казацкая старшина и гетьман от московского царя. Это сократили там до 10 пунктов с хвостиком, и вот этот документ сохранился, и этот документ печатается. Но это черновик как бы того документа, скорее всего. Ну, объяснить этому балбесу это невозможно. Ну, кто не знает, я вам объясняю. Вот. Кто хочет услышать об этом из уст Таирова Яковлева, пожалуйста, смотрите соответствующий выпуск «Историк по субботам». Дальше с этим бараном, сколько бы он мне не встречался, я с ним общаться уже, ж, конечно, не буду. Смысла в этом нет. Добрый день, Виталий. Доброго дня. Так, ну, е, звернувся я до Геннадія Єфіменка, але так він мені і не підтвердив, що договір про скла, е, союзний договір 2022 року був. Він мені поскидав е, якісь фрагменти Конституції 23-го року, декларацію мені скинув, але договору я так від нього і не побачив. Договір став складовою частиною Конституції. Треба читати його статті. Звичайно, що він вам особисто відповідати на конкретне питання не буде, але в нього настільки він, стат... він особисто. Але в нього стільки пита... написано з цього приводу і наговорено в, ну, в моїй тільки передачі, що що ви конкретно хочете. Розглядався договір. Він під не підписувався цей договір як таковий. Він став складовою частиною Конституції. 30 грудня розглядалася декларація і договір. Но За них ніхто не голосував, вони не голосувались, не затверджувались і так далі. Вони були відправлені на доопрацювання, і потім вони стали складовою частиною Конституції 25-го року. Тобто Тому. дата 30 грудня не та дата. Ну, Єфібінко якого... вже не знаю, років 10 на це вбив і написав сотні статей, де говорять, що процес завершено. 6 липня 23-го року тому, що це конституційний процес, яким поставлена там крапка укладанням певних юридичних документів. А 30 грудня було... він же ж пише, що в 20-х роках було е, свято в радянському союзі е, день утворення СРСР 6 липня, і тільки з приходом до влади Сталіна. Чомусь стали писати не чомусь, а тому, що саме 30 грудня 22 року на засіданні Сталін був, а 30 липня 23 року на засіданні Сталіна не було, а Сталін переписував історію під себе. Тому замість е, дати 6 липня стали 30 грудня брати. Оце перше, перший розгляд цих документів, оскільки на цьому засіданні був присутній особисто Йосип Ісаріурнич. Зрозумів. Ще одне таке питання невелике. Ви завжди кажете у суперечках з росіянами про те, що Сталін придумав такий термін, як Велика Вітчизняна війна. Правильно, я вас зрозумів? Ну, може, Сталін, може особисто не Сталін? Ну це сталінська видумка, скажімо І, так. Справа в тому, що у спорах з ними ж вони мені, це е, е, СВО, та не війна. Чого? Ніхто не об'являв, кажу, а те, що ви називаєте Великою вітчизняною, хтось об'являв? Її ніхто не об'являв, правильно? Німці оголосили. Німці. Німці оголосили. Да так, але радянська пропаганда казала там вироловна, без об'явлення войны. Это радянська правильно? пропаганда, а насправді оголошение было. Я, я їм включаю оголошення Левітана від 22 червня. І там, кажеться началась велика Отечественная війна. Так, що отут така невеличка поправочка, добре. Так, а в чому суть поправки? Я так і не зрозумів. Ви кажете, що Сталін видумав. Сталін по великому рахунку трошки язик в одне місце засунув і до 4 липня здається взагалі не появлявся в медіапространці тодішньому. Ну так, а з цього, що випливає, що не Сталін придумав це формулювання, чи хто? Ну скажем так, можливо, і він, хто його знає. Я думаю, що Левітан просто так осібять. Не ні, то так за що ж і мова? Що Можливо. скоріше цей текст затверджувався, я не знаю. Це треба подивитися в джерелах, хто писав цей текст, ким він затверджувався, і хто, власне, вперше вніс таке поняття як Велика Вітчизняна війна. Але то, що це сталінський так си, період і сталінська видумка, ну в цьому сенсі. ну, Ви, власне, вперше взагалі визначення саме 22 червня і прозвучало. У Це оголошення Лєвітана, так. А в якої, о котрій годині було оголошення Лєвітана? Ну, цього я вже не знаю. Це вже вам історика. Спочатку був виступ Молотова, наскільки я знаю, а не оголошення І... Лєвітана. Треба дивитися хронологію. І по-моєму, вже в виступі Молотова. Ну, це треба знов-таки дивитися колопація. Конкретика ця конкретика нічого не дає в тому плані, що це сталінська видумка, в тому смислі, що вона придумана в період, коли при владі був Сталін. А не персонально Сталін написав, що ребята давайте називати цю війну там Великою Отечественною війною. Може і так було. Ну це треба почитати ну, літературку конкретно. Я думаю, десь у когось це є. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, удачі. До побачення. До побачення. Навзаєм. О, как поживаете. Смотрю моих лет. Знаете, здесь они эти малолетки, то сиськи, то пизду, тем девочки, что-то показывают. Тоже видели не раз, наверное. На да? mm -hmm. какие темы общаетесь? На тему истории вы. О, давайте. О, давайте поговорим. А я так на выходной просто. Меня зовут и Виталий. Вы... Как вы... вам обращаться? Э -э ну, как хотите. Можете русская свинья или там, Я не знаю. Я уже привык. Назовите, а пожалуйста, свое имя. Василий. Да, Василий, какую вы книжечку читали по истории, меж, кроме художественной и учебника? Попробуем от этого оттолкнуться. И, нет, и, давайте скажем вот так. Я, скажем, книжек не читал. Я как-то так по жизни. Э, по жизни, причем мне 51 год, чтобы вы поняли. Я по жизни как-то и отбирал информацию без книжечек, потому что, ну, книжечку может один написать какой-то, да, там, скажем, такой к своей истории более. А Нет. я как-то вот так. Ну, я вот смотрите, беру две информации, три, четыре, пять. И в которых информация все на разные темы говорят по-разному, но все когда говорят, что небо синее, все-таки, да, я тогда вот воспринимаю это так. Ну, давайте свою историю. Если только глубоко вы не будете там дети. Ну, выберите какую-нибудь тему по истории. Моя история, скажем, с Великой Отечественной войны. Эту историю я знаю от и до, там даже разговоры. Тогда у меня к вам вопрос есть. Как вы думаете, почему в первый период Великой Отечественной войны, это с июня по декабрь 41-го, в плен к немцам попало свыше 3,5 миллионов советских солдат и офицеров? Каковы причины такого? Ну, вы хотите официальные причины, которые были написаны или им которые я... Официальных причин нет. Если у вас есть свои исследования на эту тему, есть. я готов есть. послушать. И вот смотрите, очень простые, потому что мой дед, украинец, да, попал в 24 июня 1941 года прямо к немцам плен, сразу. Он был артиллеристом Красной Армии, получил ранения, их там разровняли, они стояли в Прибалтике. Его бойцы с него сняли лычки, погон тогда не было. Я просто вот, ну, я этого никогда не понимал, когда где-то сказал, говорит, лычки сняли. В общем, бойцы сняли лычки, и его раненого оттащили к литовцу, другу советской власти, который был там, ну, я его называл как друг советской власти. Я больше не глубился, я могу понять, что, что такое друг советской власти. А потом, вот сразу потом, 24-го приехали немцы, потому что там рядом от Литвы 100 километров, 150 было. Я а прошу, прошу прощения, точно. Василий, что прерываю ваш рассказ о вашем деде, конечно. Но я вас спросил, по вашему мнению, каковы причины того, что 3,5 миллиона советских солдат и офицеров попало в плен немцам за первые полгода войны? Ну, очень-очень просто, потому что и, во-первых, был где-то проебон. Да? Можно И... только без матов, я вас прошу. Да, потому Сталину... что маты не объясняют ситуацию Ну, это не мат, это, это ну, Я это... вас попросил. Итак, первая причина. Что вы сказали? Про... И они ну, обманулись, потому что Кто? Сталин, не... ну, Сталину сколько раз докладывали? Я так предполагаю, да? Очень сильно предполагаю. Он в это не верил, потому uh -huh. что разведка, там там что-то где-то. Немцы что же не дураки, да? Плохо сработала разведка. Я правильно понял? Ну, конечно, конечно, конечно. Uh -huh. Это однозначно, uh -huh. да? Uh -huh. Ну, и потом просто большой, большая И Разведка плохо вот... работала 6 месяцев. Ну, uh -huh. они в... же и... они и... не в первый день, так... день все попали. Они на протяжении шести месяцев попали. То есть разведка плохо работала 6 месяцев. Я, я вам скажу. А сейчас разведка хорошо работает. Не-не-не, сейчас мы не будем россия, обсуждать. Россия, Итак, и так плохо работала и разведка. И первые 6 месяцев. А еще какие причины? Ну, ну как причины? Ну, ну, вот разведка плохо работала. Нет, Армия не подготовлена. Вот к чему была не подготовлена? К вторжению. Немецкому? Ну, конечно. То есть, когда советская армия сама вторгалась в Прибалтику, в Польшу, в Румынию, Финляндию, она тоже была неподготовлена. Подождите. А когда советская армия вторгалась в Польшу? В Польшу в сентябре 1939 года, 17 сентября по 28. Они пересекли польскую границу? Да. А в каком месте город? Полностью пересекли. На всем протяжении. Нет, нет. Э, конкретно на всем город. протяжении. Конкретно, конкретно на всем протяжении. И конкретно. на 28 сентября между Сталином и Гитлером был подписан конкретно договор город. о дружбе нет, и границе. Подождите. Конкретно город. На всем назовите. протяжении границы с Речью Посполитой. Хорошо. И вы мне, блядь, я вам четвертый без разговор. матов. назовите мне город. На всем Нет. протяжении границы. На всем, на всем. Вы мне конкретно да. назовите и пересечения городов. Не знаю. Сейчас Какие? подниму вот знаю, карпу, карту. Карту поднять. А я, а я знаю. Так. Смотрите, а я вам скажу. Ну, ну. А я вам скажу. Хотите, я вам скажу. Конечно. А Что происходило э, в, в 1919 году? В 1939, а не в 1990. Нет, и в 19-м. Что произошло в 1300 году? Меня интересует 1939 год. 19-й меня абсолютно не интересует. Так вот с 19 -го года это выплясывается 39-м. Не, а вы не, вы, не выплясывается. А 39-й 39 выплясывается из 1939-го. Из факта Какие... Риттропа Молотова. Сложится, да. Какие города атаковала гитлеровского Гитлеровская Германия в первые э, часы это войны. Не Какие это, вопросы, Может, это не имеет никакого значения. Вы задаете вопросы, которые не имеют никакого значения. Слушайтесь захватили сюда. Прибалтику, захватили Бессарабию, Румынию, Слушайтесь Северную сюда. Буковину, а потом Слушайтесь захватили сейчас Финляндии. Я вас так загружу, вы сейчас положите трубку, Давайте, давайте ваша эта история, она никак не вяжется. Не Тебе вяжется. Давай. Не было советских как войск в Польше. Смотрите. Советские были советские войска, войска в Польше 17 сентября или не были? Так, Украинский со... фронт во главе с мы Тимошенко. В суд, да. Медленно, Украинский выпьем, фронт во главе с Степаном выпьем. Тимошенко 17 вы сентября. То, вы такие... вы Торция не... или нет? Вы мне даже слова не даете сказать. Знаете почему? Говорите. Потому что вы знаете, что я прав. Да? Конечно, вы правы 100%. Хорошо. Я, правда, не могу Но... понять в чем. Но вы правы. Хорошо. Помолчите теперь. Да, слушаю. Вы мне, вы мне дадите сказать? Конечно. Конечно. А теперь вот смотрите. 1919 год. Э -э, Польша, Это <клёж> называлось именно белопольские войска. <глёж> Из-за того, что вы СССР. Они сами себя так называли. Мы, говорит, белополяки. Вы сказали, что вы не будете меня перебивать, дорогой мой. Извините. Если вы меня перебиваете... Извините, рассказывайте, перебиваете. рассказывайте. Очень интересно. Очень, да, это очень просто. Так, конечно, слушаю. И вот смотрите. Итак, Белопольские войска в 19 Белопольские году. Белопольские войска, да, пересекли границу бывшей, Каю. бывшей ага. Российской империи. И захватили назад, который мне еще сейчас считаю, кстати, Западную Белоруссию и Западную Украину, Воспользовав, воспользовавшись тем, что э, в России гражданская война. Ага. Да? Окей. Ленин признал, и Брес, Бресли Бреслитовский был в 18-м, а белополяки твои напали в 19-м. У тебя хронология, конечно, хромает, потому что алкоголизм и незнание. Ну, подождем. Показывает э, Германия. Саксонан... Саксония Анхальт Халле. Вот это сидят вот такие, если это не VPN. В Германии. И рассказывает о том, как Советский Союз не был в Польше. Ну, все понятно, от завис. Добрый о, день. Опять этот блогер, блядь. Нет, чтоб в окопе сидеть. Она а тварь тут сидит. Я так чувствую, Вы... что ты из окопа все это мне говоришь. А нет, я тоже старый, а ты, сварь, сидишь где-то в Германии, угу. иди, сварь, в окоп, пошел угу. вот собака. Угу. Славненько подгорают передачки. Каждая собака знает вокс Веритатиса.